Ну, сегодня у нас важный э, такой процесс проходит в Мы наметили, осуществляем выездное заседание областной комиссии ТПНС с подведением итогов работы за 2014 год и определением задач на уже начавшийся 2015 год. Все понимают, каким сложным был 2014 год. Вот, не менее сложным и 2015 мы прогнозируем. Поэтому все наши усилия должны быть объединены для того, чтобы обеспечить защиту населения Днепропетровщины. На предпоследнем заседании расширенного кабинета министров заслушивалась ситуация по линии Министерства чрезвычайной ситуации, докладывал руководитель Бачковский, и Днепропетровщина прозвучала в числе лучших и по материальным запасам, которые у нас имеются, и мы оперативно реагируем, имеем возможность реагировать на те или иные ситуации. Последние годы очень активно и на областном и на городских уровнях шло до оснащения наших подразделений МНС. К сожалению, с Киева мы получали ну, недостаточное количество технических материальных ресурсов. Поэтому на областном, на городских уровнях активно решались эти вопросы. И в планах 2015 года также и обновление материальных запасов и финансирование наших подразделений в городах, в районах. Вот сегодня мы посмотрели одну из пяти зональных мобильных групп реагирования на чрезвычайные ситуации. Эти мобильные группы созданы в соответствии с последними решениями Кабинета министров для усиления возможности реагирования, как говорят, за призначением подразделения МНС в чрезвычайных ситуациях. Мы посмотрели одну из групп зональных. Вот таких групп у нас пять. Мы вообще создаем такие подразделения в каждом районе, в каждом городе. Мы сегодня увидели и новую технику, мы увидели высокопрофессиональных специалистов, которые э, готовы реагировать на э, чрезвычайные ситуации. И в принципе, мы сегодня, конечно, разборку проведем и учения у нас запланированы, мы все это сделаем, что запланировано. Но я думаю, предварительное такое мое мнение, что наши службы чрезвычайных ситуаций, постановка вопроса защиты населения в городах и районах, одна из лучших в Украине. И, и, и ну, почему вот именно сегодня в Ну, Днепр, выбран Днепрозижнск с учетом того объекта учений, который будет происходить. Мы сегодня будем на Днепрозоте, мы все понимаем, что это предприятие повышенной опасности, вот, и сегодня там будет проходить учение. Поэтому мы решили вот собрать все города, районы. Здесь присутствуют мэры городов, присутствуют руководители городских районных комиссий ТПНС. Поэтому сегодня у нас и учеба, и смотр, и планирование, и отчетность. Такое комплексное мероприятие по защите населения. Как говорили ранее, гражданская оборона. А теперь цивильный захист.